Вот легкий способ приготовления сиропа от кашля. На сковороду насыпаю 2 столовых ложки сахара и разогреваю до растворения сахара. Затем осторожно выключаю плиту, отступаю на шаг назад и добавляю горячую воду, чтобы кипяток полностью растворил сахар. Снимаю с плиты и переливаю содержимое в чистую банку. Получается чрезвычайно простой и доступный для каждого сироп. Детям рекомендую давать по чайной ложечке, а при сильных кашлевых приступах допускается употребление до 4-5 ложечек. Этот сироп подойдет также и для взрослых. Рецепт взят из коллекции народных лечебных средств. Еще больше рецептов написали в нашем телеграм-канале. Переходи по ссылке из шапки профиля.